Привет всем бойцам моей многострадальной родины и вашей, братья, сестры. Что творится, мы все видим. И реально, как можно жить вообще в такой стране? Что это здесь такое? Это что тут такое? Кто тут елочку подкинул? Это кто-то нам елочку подкинул? Или что это такое? О, люди, посмотрите. Это мне подкинули. Спасибо, есть человеки. Ладно. Только надо было раньше заступиться, и это бы жила. Да. Хочу вот с вами. Давайте прогуляемся немножко. И мысли вслух. Сейчас туда пройдемся. Вон туда дорожка. И поговорим немножко. Ветер, правда. Ну, сейчас пока прервусь. Немножко туда зайду в лесу. Ну, вот тут я перехожу. Тут человек-то ноги сломает. Такая глубина. Машины-то как. Вот так вот мы здесь живем. Как вы там живете, бойцы? Скажете, что у вас тоже так же? Ну так же не должно быть. Ну вот это можно сжечь. Ну приеду, заберу у них, что ли, на баню. Ну вот так вот ездию, собираю вот на баню себе. Старушки, никто не может ветерану привезти дров. Такого не предусмотрено в Российской Федерации. А? Вот, смотрите. Такая у нас тут красота. Кто хочет новый буян, приезжайте. А? Видите, у нас вот какая красота. Бот у нас пишет, что я вру про Тихонова. Что у нас тут как в сказке. А? Вот она сказка-то. Кто убираться будет? Я? Я сюда не бросал. Ну, здесь вот люди делают вот такое отведение себе, канальчики до речки прорыли. Ну, в огородах вода стоит. Смотрите, что. Ну, то есть вот тут вот так у нас все весело. Не надо сюда приезжать. Если сюда приезжаете, прям вот бойцы, приезжайте, и мы наведем порядок. Все бараны, кто это делал, будут убираться. Тут у нас дорожка такая. Скоротань. Напрямик. Вот так вот. Полицай. За что же меня хотели повязать? Вот за то, что я хочу навести порядок, что ли? А? Места-то у нас красивые. А? Я вам полянку такую покажу. Речка у нас тут. А? Ну все же можно сделать, а? Ну ни один коммерсант, вот ни один. И как их называть? Ну барыги они. Даже если производственник.
Пряники. Кто кушает от Сладкодарова пряники? А? Человеки. Откажитесь от них. Скажи, вы не помогаете там человеку навести порядок. Не будем мы брать ваши пряники. А? Смотрите, что я вам сейчас покажу. Что-то вон там у нас происходит. Опа. Пропало бурление. А? Вот птичка какая у нас тут сидит. А, видите, какие у нас тут. А вот этой травы, вот это не было, была чистая трава, все зарастает. Речкой же все берега можно почистить. Здесь красота. Что это? Из-под земли пробивается. Да. Вот так вот у нас все. Ну что делать-то будем, а? Все вот так сидят по домам, что-то делают. Ну вот сейчас мне уже приходится сидеть дома. Заказчики замолчали. Нужно было делать им. Но сейчас людям не до этого, не до строительства. Ну как вот в это время сейчас не созидать, а? Ну как не созидать, сидеть дома? Давайте, а, что-то делать будем, уже хватит вот это бла-бла. Ко всем вот этим агитаторам, типа активистам, хватит уже будить. Ну время, весна, созидать, да выходите, да начинайте созидать, да вас толпы там. Ну покажите людям, что вы созидатели, а не просто бла-бла. А? Может кто-то приедет сюда с других регионов, но ведем здесь порядок. А? Места у нас замечательные, все у нас есть для этого. А? Вон уточка, вон, видите? Вообще утки вообще у нас пропали. Ну а как им вот тут, уткам? Вот здесь вот в говне питаться. А? У нас утки вообще здесь не улетали. Речка не замерзает. И были вот года из-под 40 градусов. Они прям над речкой летали. А сейчас нет ничего. Живности. Ну вон какая-то прилетела уточка, конечно. Будет что-то. Но это такие стаи были. А? Ну такая красота у нас, а. Ну вот просто смотрите, все загублено. Летело. А? Кто-то тут что-то мастерил, пилил и что-то хотел сделать. И все созидание закончилось. А? Пряники. Не поможете человеком в восстановлении села и сельского хозяйства. Ну, буду про вас постоянно говорить. Я еще вот не все рассказываю. Может, вы одумаетесь просто еще. А? Я же знаю ваш там злодеяния-то все. Ну, пока вы радуетесь, пока я один. А когда будет много человек, мы придем к вам и проверим все. А честных у вас нету. Воду вы откуда берете? Техническую. Вы пряники делаете из технической воды. Добавляете всяких амортизаторов, как они там называются? А? Усилителей вкуса. И вот здесь вот. Типа народные депутаты вот тут.
делали запруду. Ага. Сделали парк. Ну вот кто-то сколотил себе мостик. Ну потому что людям вот здесь вот ходить раз и удобно. Сами себе сколотили. А? Ну, то есть, видите, труба была заложена. Здесь вот так вот высоко было. Вот. Видите, какие места у нас? Да, человеки у нас такие. Ну, это не человеки, я не знаю, как их назвать. Физлица, они так и есть. Физлицо, оно что хочет, то и делает. Здесь вот есть ролик, где с прокурорами и с местным оккупантом был кипиш. Ну, то есть, вот, видите, сгребли все деревья уже много лет, вот это Тихонова. Что они тут хотели, неизвестно. Ну, наверное, продать. Может, продали. А это вот сделали депутаты. Так они себя в грудь бьют. Что да мы, да здесь, да ни одного не нашлось спонсора. Я говорю, какого спонсора? Спонсоры вообще, они на то и спонсоры, чтобы спонсировать и вложить. Здесь меценат нужен был. Да мы здесь сами. И чё вы сами? Ну, молодцы. Чё вам, флаг? Медаль за это повесить? А? Парк боевого братства. Это кто бойцы-то? Урюпин боец? Кто тут боец-то из вас? А? Бойцы. Ну вот так вот. Че тут весело у нас. Бойцы, приглашаю вас на созидание, на защиту природы. Не надо нам с оккупантами там никаких боев устраивать. Зачем они нам нужны? Они сами в курсе, что они тут произвол творится какой. Че они? Ну, кинулись они на меня. Ну, что бы они мне могли сделать? Ну, выписали бы мне там 10 тысяч, там их бабариков штраф. Но я все равно платить же не буду. Я вообще другой юрисдикции. А? Пришли они тут. А что сидеть-то вот это? Давайте флаги вывесим, давайте просыпайтесь. Вот что за бред-то, а? Вот это прямо надоело. Я вот не смотрю уже эти ролики. Новокуйбышевск. Ну вот к вам еще, ну вот, обращаюсь. Че ж, ну выбрались вы депутатами, дальше-то вы что-нибудь делаете? Я вот не пойму. Ну я вас не смотрю, я честно говорю, вот это ваша заставка, какая-то она демоническая. На черном фоне, с такими шипениями, звуками. И у меня прям заставка даже, вот прям не могу вас включать. И вообще я отписался, потому что там одни призывы проснуться и ничего более. Людям надо показать созидание. Ну вот, ну не с кем. И тем более вот видели сейчас, вот это была атака вот этой клонов каких-то, роботов. Елочку поломали. Вот как вот я сейчас матушку брошу? Ну хулиганы вот они вот. Чего? Ну это уже не хулиганство, конечно. Это уже диверсия. Ну а что делать? Как вот мне сейчас вот одному тут что-то вот начинать? Ну, смотрите, такая лужаечка. Можно здесь все зачистить. Здесь можно даже палатки поставить. Здесь вот прям все берега зачистили. Да здесь вот прям молодежь, можно собраться, приехать здесь даже вот в центре села. И здесь так тишина. Ну вот эти клены, это вот они заросли здесь. Вот это, конечно, они растут очень быстро. Я вот вообще даже вот не помню, как вот они раз и появились. Ну а как он быстро же растет, клен. Что здесь? Раньше же не было вот этих деревьев. Смотрите, других тут деревьев нету. Ну погодка вот прям. Вот до сюда дошел, ветра нет, и здесь вот сейчас потеплело. Ну прям действительно вот это. Как траур. Природа прям оплакивал свою елочку маленькую. А сколько таких елок, а? Прекратите вырубать. Опа. А вот она, уточка.
Прекратите вырубать все леса. Ну не надо вам, не несите домой убиенных. Ну срубили елочку. Или спилили, вы что думаете, ей так легче стало, что ли? А? Цветы срезали, они же умирают, там это же труп. Как можно? Я вообще никогда вот не терпел дарить. Дарил, конечно, да. На первом свидании там вот сейчас. Цветы. Ну а вообще это в горшочках я старался дарить. Подари в горшочек, а он поживет. Ну уж там не уследит хозяйка, там засохнет или еще что-то передарит. На трупы домой нести. Спиленные елочки. Это что это за... Блин, это вообще... Вот представляете, если столько лет, сколько их рубят, да они бы уже лесами были. Это сколько стройматериала, Вань, дало. А? Ну, ШИЕС вот в борьбе, вот они там держатся. А почему здесь в Новом Буяне вот такие все, а? Бойцы, приезжайте, пожалуйста. У нас места вообще глуховые. Прям вот объединимся, мы тут много чего сделаем. А так вот, чего вот один человек? Ну ничего вот я не могу вот уже. Я здесь про Новый Буян, вот хочу только вот прям чмырить их и все, и чмырить. Чего тут, с кем? Не с кем тут. Ай, сколько там времени, не знаю, друзья, вот смотрю вот. Ну вот что вот, мысли вслух-то. Ну я еще вот призываю, ну хватит сидеть уже, хватит. Хватит призывать-то куда-то. Сами вы куда-то все зовете-то. А? Призывающие. А? Ну все уже бумаги показаны, уже все рассказано, за все платить не надо, ничего, вот это телодвижение. А? А? Вот что хотел кинуть под елочку. Вот он. Вот эти символы врагов. А? Вот они, символы врагов. Они под этими символами убивают природу всю. Человечество. Ну, из нас, из человеков хотят сделать рабов. Зачипируют сейчас. И все сейчас. И нормально. Ну, и вот это все повторяться вообще не хочу, потому что нормальные люди, они смотрят это все и должны понимать. Но они нормально, как с ними вот разговаривать? В Новом Буяне я уже не вижу смысла тут какие-то делать еще сходы, потому что это уже был 4-й год, когда я пытался собрать. Опять вот это все весна, как мне вот это все клинит, что прям вот заняться вот прям делом, созиданием. Ну не надо ничего, вот ну мой дом, посмотрите, ну вот у меня вот все есть. И мне терять вроде есть чего. А кто сидит-то вот в ипотеках, кто у кого домик там еле-еле что-то наладан дышит. А? Старенький, которым надо еще по жизни все время вкладываться. Вы-то что, все ждете прорыва, что ли, какого-то? Я не понимаю. Ну, полицаи, понятно, они вот ждут, и что это закончится, вот это все, шумиха с СССР. И они по-прежнему будут полицаями. Их дети будут гордиться. Ну, как мы были пацанами. Да у меня папа там десантник, да у меня там пограничник, да он мой твоего, а мой твоего. А сейчас что? Да мой папа активист. Он там за чистоту, за порядок. А, да мой твоего побьет, мой полицай, да? Мой вообще сильнее. Да, они дружные. Ну давайте мы туда еще прыгнем. Ну все, тут в говне. Вот она. Вот она глава. Вот. Что тут надо показывать? А? Ну, уж в свое время бы вот уже все бы, прям расстрел бы был за такие вещи. Да не волнуй, до нее это было, не до нее. А и что теперь? Это теперь будет по жизни, так что? А? Как это? Кто мне скажет, когда это закончится, а? Я здесь один, другой там где-то один.
А вы-то кто уже объединились? У кого уже десятки, сотни, а у кого сотни тысяч уже человек? Вы-то чё, я не понимаю. А? Вы кого еще будете? Кого еще? Сколько вам надо? Миллионы, что ли? Ну, есть у нас сколько? 10% больше нас, человеков, понимающих. Сколько нам надо-то? Ну, если давайте примем статистику за основу, что у нас там 140 миллионов, на 10% 14 миллионов по всей стране. Да и это большой кипиш. Ну, в общем, там центр, он там уже. Здесь вот мостик люди переходят. Вот. Вот эти призывы, все мне вот прям надоело. У меня вот сколько этих роликов, уже все. Я вот прям вот не знаю, вот прям бойцы, вот я буду обращаться к бойцам. А уж кем ты там себя считаешь, кто смотрит? Много и полицаев смотрит, и пособников, оккупантов. Все оккупанты смотрят. Ну, человеки смотрят. Привет вам всем, бойцы. Вы настоящие человеки. Я надеюсь, вы тоже у себя на местах не сидите, что-то предпринимаете. Осетия, как у вас там дела? Почему у вас ничего нету? Что-то затихло все. Я волнуюсь. Что делать-то? Ну, побудьте со мной с полчасика сейчас еще. Несколько минут. Вот так вот. Ну, друзья, я не говорю. Ну, ставьте на ускоренную там записи, смотрите. Кому еще вот обратиться? К ворам в законе обращался. А к Путиным этим вообще я изначально уже давно туда пишу, уже много лет. Все, я был спящий, все, не понимал. Да что ж такое? Пишу туда, а у меня все хрень какая-то. Или сюда пришлют, опять в эту администрацию, через 3 месяца этот круг сделает мое обращение там или жалобы. И сюда в администрацию, и на кого я жалуюсь, они сюда и присылают. Типа, сами разбирайтесь. Нормально? Ну, как в суд. Пишешь жалобу. Ты пишешь жалобу этому же судье. На кого жалуешься? Ну, бред. Ну, в общем, это вся страна, Российская Федерация, это вообще бред. Зомбированы люди. Ничего не хотят понимать. Вот это все, что показываешь, это никого не волнует. Полицаям это не надо. Они кидаются на меня за то, что я не хочу вот этого быть. Их дети будут, жены, там, родители ими гордиться. Ой, повязали вот этого. Нормально, а то он тут достал всех. А? Достал я тут всех. Как же так-то? Ну а что? Почему бы вот нормально не жить? Ну говорю же, вот что говорю, вот я попал. Ну вот хотел вот эти дробильные, вот эти дробилки взять. Ну обманули, кинули. Ну и этого свинья Тихонова не поддержала, наоборот, блядь, обломала все. Запретила. Но они не созидатели, они разрушители. Но если Иван был, он накинулся, он там, сям, он что-то делал. Ну подставили же его враги. Но пока не будет у нас народной власти, где мы будем народ решать, увольнять ли, либо принимать на работу, так и будет эти подставы. Вот Тихонова, она прям конкретно уже сидит, там сколько, года 3 уж, наверное, больше. Нормально все. Конкурс она выиграла, как она мне сказала. Я говорю, как сюда попала? Она говорит, конкурс. Какой конкурс? Ну, наверное, на 6 хорошо станцевала. Вот так вот. Вот мой дом. Ну, мой-то дом продаст. В любом случае, здесь коммерсанты, здесь у меня все там застроено, везде 2-е этажи. Везде все проведено, и канализация, и на 2-м этаже, везде у меня все там. Тут можно и гостиницу сделать. А вот другие-то вы как будете? Захотите продать? Люди посмотрят ролики, скажут, да нахрен он мне нужен такой новый буян.
Так что давайте-ка выходите на зачистку своей территории Новобуяна, на зачистку от оккупантов страны. И тогда у нас здесь цены опять поднимутся в Новом Буяне. Будете тут продавать, жить. Ну а так, как это вот? К чему это все идет? Я знаю к чему. Погода, она нам уже все. Это природа, это... Ну сколько нам будет прощать вот этих всех насилий над ней? Сколько можно? Ну, можно было бы еще понять, когда человек берет и во благо себе использует тот же лес. А не так вот берет и китайцам просто продает. Что углеводороды все эти. Мы должны здесь их перерабатывать и отдавать им, продавать готовые продукции. А не так. Сырьем, а они потом нам продуктами, те же китайцы, нам пластик сюда завозят. Вот. Вот такая беда. Ну, принесли, спасибо. Не знаю, кто это сделал. Ну, то есть мне сажать, да? Насажай. А куда сажать, вы мне не подскажете, а? Ну, посажу я, чтобы мне опять нервотрепка была. Вот столько лет эта елочка росла. Нате вот. Нате вам символы вот эти. Вот ваши символы. Вот. Вот ваши символы. Вот. Вот, нате вас ваши символы. А? Символы. Вот оно что. Символы ваши. Проклятые. Ладно, друзья. Вот, убили дитя, матушки природы. Ей было 14. Прими, Творец, ее душу. Прости меня, человека, что не уберег. Кара уже началась. Всем оккупантам, всем убийцам природы, всем молчунам и человекам, если не сплотятся. Посмотри на небо и поймешь. Холода. Погода меняется прям каждые 10 минут. Не знаю, спасибо сказать. Кто вам придет? Куда мне сажать это? У меня еще кедр есть. Куда сажать-то, а? Ну, чтобы коровы все поломали. Ну, вот, ну, как это вот так? Ну, я не могу. О, там уже небеса черные. Ладно, друзья, что, бойцы, давайте, поднимайтесь, хватит уже. И бла-бла слушать вот это. Все сидите и слушайте. Похороны тут каждый день, вон, едут машины по той стороне. Автобус, вон там, кого-то хоронили 3-й день подряд. А? Ну, когда прежде чем умереть, может, ты героем станешь, а? Просто умереть это легко. А умри-ка героем. Оставь за собой след. Нет. Просто умереть. Может, кто-то жить не хочет. Ну, не вешайтесь просто так. Лучше совершите поступок на благо человечества. И человеки тебя не забудут. Бойцы, всем пламенный пролетарский привет. Всех обнимаю. Жду, когда вы встанете. И я вас поддержу у себя. Ну, не, матушка у меня старенькая. Я бы сорвался хоть куда бы. Ну, как вот бросишь? Мне надо ее тут охранять. Ладно, друзья, всем благ. Обнимаю, ценю. До встречи. Пока.